Анна Сергеевна стояла у окна родильного отделения и смотрела на осенний дождь, размывающий контуры города. 42 года работы акушеркой. 42 года она встречала новую жизнь, держала в руках тысячи младенцев, слышала первый крик, видела слезы радости матерей. И никто не знал, что каждый раз ее сердце сжималось от боли, которую она носила в себе всю жизнь. «Анна Сергеевна, в приемном новая пациентка». Голос молодой медсестры вывел ее из задумчивости. «Говорит, что хочет рожать только с вами». «Сколько ей лет?» – машинально спросила Анна Сергеевна, не оборачиваясь. 38. Первые роды. Приехала одна. Муж, говорит, в пути, должен подъехать с минуты на минуту. Она очень волнуется. Говорит, вы принимали ее саму когда-то». Анна Сергеевна повернулась. В ее глазах мелькнуло что-то похожее на страх. «Как ее зовут?» «Елена Морозова. Ну, теперь Соколова. Она замужем». Морозова. Это имя Анна Сергеевна не слышала 38 лет, но оно до сих пор обжигало, как раскаленное железо. Она закрыла глаза, пытаясь совладать с дрожью в руках. «Скажите, что я сейчас приду». Когда медсестра ушла, Анна Сергеевна опустилась на стул. Значит, этот день все-таки настал. День, которого она боялась, и которого, если быть честной с собой, где-то глубоко внутри ждала. Елена сидела в кресле, положив руки на огромный живот. Она была красивой женщиной. Темные волосы, умные серые глаза, тонкие черты лица. В руках она нервно сжимала телефон, периодически набирая номер, но так и не дожидаясь ответа. «Андрей, ну где же ты?» – думала она. Муж был в соседнем городе на деловых переговорах. Когда утром у нее начались схватки, Елена позвонила ему, и он сразу же вскочил в машину. Обещал быть через 2 часа максимум, но прошло уже 3. Когда Анна Сергеевна вошла, Елена подняла на нее взгляд, и акушерка на секунду замерла. Эти глаза. Боже, как же похожи эти глаза. «Здравствуйте, Анна Сергеевна». Голос Елены был спокойным, но в нем слышалась какая-то скрытая напряженность. «Вы меня, конечно, не помните». «Помню», — тихо сказала Анна Сергеевна, и это была правда. Она помнила каждую деталь той ночи 38 лет назад. «Помню вашу маму, Ольгу Морозову». Елена вздрогнула, выронив телефон. Он упал на пол с глухим стуком. «Тогда вы знаете, мама умерла 2 года назад. Перед смертью она многое мне рассказала». Анна Сергеевна медленно опустилась на стул напротив. Ее профессиональная маска начала трескаться. «Что именно она вам рассказала?» «Что роды были тяжелыми, что она истекала кровью, что вы спасли ей жизнь». Елена помолчала, и в ее глазах блеснули слезы. «И что была еще одна девочка. Моя сестра-близнец». Тишина в кабинете стала такой плотной, что, казалось, можно было потрогать ее руками. «Мама сказала, что та девочка умерла сразу после родов», продолжала Елена, не сводя глаз с лица акушерки. «Но я почему-то не верю. Всю жизнь я чувствовала пустоту, будто часть меня где-то отсутствует, будто я не целая». Она наклонилась, подняла телефон, снова посмотрела на экран. Все еще никакого ответа от Андрея. Анна Сергеевна сжала руки в замок, чтобы скрыть дрожь. «Зачем вы пришли именно ко мне? И почему сейчас, когда вы на сносях?» «Потому что мама, умирая, сказала мне посмотреть вам в глаза и спросить правду. Она сказала, что если кто и знает что-то, то только вы». Елена поморщилась, схватившись за живот. Схватка. Но она превозмогла боль и продолжила. «А сейчас, потому что я хочу, чтобы мой ребенок пришел в этот мир без лжи, без тайн. Я хочу знать правду, прежде чем стану матерью. Я должна знать». «Анна Сергеевна, скажите мне правду. Моя сестра действительно умерла?» В этот момент дверь кабинета распахнулась, и в него ворвался мужчина лет 40. Высокий, спортивного телосложения, в мятой деловой рубашке. Его лицо было красным от бега, волосы растрепаны, он явно бежал сюда через все здание.
«Лена!» — выдохнул он, бросаясь к жене. «Господи, я думал, не успею. Прости, прости меня. На трассе была пробка. Грузовик перевернулся. Все стояли битый час. Я звонил тебе раз 20, но ты не брала трубку». Он обнял ее, прижал к себе, целовал в волосы, в лоб, в щеки. «Я здесь, солнце. Я с тобой. Все хорошо». Елена обхватила его руками и разрыдалась на плече. «Андрей, я так боялась рожать одна. Никогда, слышишь, никогда ты не будешь одна». Он гладил ее по спине, потом повернулся к Анне Сергеевне. «Здравствуйте, я Андрей Соколов, муж Елены. Простите, что так влетел. Я...» Анна Сергеевна подняла руку, останавливая его. «Все в порядке, я понимаю». Она посмотрела на Елену. «Вашей жене сейчас нужен покой. Может быть, этот разговор стоит отложить?» «Нет», — резко сказала Елена, отстраняясь от мужа. «Нет, я должна знать. Сейчас. Андрей», — повернулась она к нему, — «я не рассказывала тебе, но мама перед смертью открыла мне тайну. У меня была сестра-близнец». Андрей изумленно посмотрел на нее. «Что? Лена, о чем ты?» «Мама сказала, что она умерла при родах, но я хочу услышать правду от Анны Сергеевны. Она была там, она все знает». Андрей оглянулся на акушерку, потом снова на жену. Он взял ее за руку. «Если тебе это важно, солнце, тогда давай узнаем вместе». Анна Сергеевна встала и снова подошла к окну. Дождь усилился. Она видела свое отражение в стекле. Старая женщина с седыми волосами и усталым лицом. Сколько лет она готовилась к этому разговору. И вот теперь, когда он настал, слова застревали в горле. «Вам нужно успокоиться», — сказала она негромко. «Вы беременны. Волнения вам противопоказаны». «Отвечайте на вопрос!» — голос Елены сорвался. «Я имею право знать!» Анна Сергеевна обернулась. На ее лице было столько боли, что Елена невольно замолчала. «Право знать?» — повторила акушерка. «Да, вы имеете право. Но готовы ли вы к правде? Правда бывает такой, что разрушает жизни». «Моя жизнь уже разрушена незнанием», — твердо сказала Елена. «Я хочу знать». Анна Сергеевна вернулась к столу, открыла ящик и достала старую, пожелтевшую от времени фотографию. Протянула Елене. На снимке была молодая женщина лет 30 с 2 новорожденными на руках. «Это ваша мать, а это вы и ваша сестра». Голос Анны Сергеевны был ровным, но каждое слово давалось ей с трудом. Фотографию сделали через несколько часов после родов. Елена смотрела на снимок, и слезы текли по ее щекам. Значит, она была жива. Что с ней случилось? То, что случилось, Анна Сергеевна закрыла глаза. Это была моя вина. Самая большая ошибка моей жизни. Анна Сергеевна закрыла глаза, собираясь силами. Она должна была рассказать. 38 лет молчания подходили к концу. «Ваша сестра не умерла, Елена», — начала она. «Той ночью, когда вы родились». Дверь кабинета внезапно распахнулась. Обе женщины вздрогнули от неожиданности. На пороге стояла женщина лет 38, в дорогом бежевом пальто, с кожаной сумкой от известного дизайнера. Ее темные волосы были уложены в элегантную прическу, на шее поблескивало жемчужное ожерелье. Но главное — ее глаза. Серые, умные, с точно таким же разрезом и выражением, как у Елены. «Простите за вторжение», — сказала она, слегка запыхавшись. «Я ищу Анну Сергеевну. Мне внизу сказали, что она здесь, в этом кабинете. Я знаю, что не записывалась, но...» Она осеклась, наконец заметив Елену. Женщина замерла, как вкопанная. Ее глаза расширились, сумка выскользнула из рук и упала на пол. Елена медленно поднялась с кресла, придерживая живот. Она не могла оторвать взгляда от незнакомки. Это было невозможно, такого не бывает. Но зеркало не лжет. Обе женщины смотрели друг на друга, и время словно остановилось. 2 капли воды, 2 отражения в зеркале, 2 лица с одинаковыми чертами. Тот же разрез глаз, та же форма губ, те же высокие скулы. Даже родинка над левой бровью была на одном и том же месте. «Это невозможно»,
— прошептала незнакомка, опускаясь на стул у двери. Она была бледна, как мел. «Кто вы?» «Я Елена Соколова. А вы?» «Виктория. Виктория Соловьева». Анна Сергеевна медленно поднялась из-за стола. Ее ноги подкашивались. Она знала, что этот момент когда-нибудь настанет, но не думала, что он настанет именно так, именно сейчас, именно в эту минуту. «Как вы здесь оказались?» — спросила она, и ее голос звучал странно далеким. Виктория с трудом оторвала взгляд от Елены и посмотрела на акушерку. «Я приехала в город 3 дня назад по работе. Я архитектор. У нас здесь проект реконструкции старого квартала». Она говорила сбивчиво, явно еще не оправившись от шока. «Вчера вечером в гостинице я почувствовала себя плохо. Схватки. Ложные, как оказалось. Меня отвезли в больницу, осмотрели, сказали, что все в порядке, но велели быть начеку». Она остановилась, облизнула пересохшие губы. «Сегодня утром я вспомнила. Мама, Мария Соловьева, она умерла год назад. Перед смертью она была в бреду, говорила что-то про роддом, про какую-то Анну Сергеевну. Я не придавала этому значения тогда. Но сегодня я не знаю, что на меня нашло. Решила найти эту Анну Сергеевну. Думала, может быть, она принимала меня при рождении. Может, расскажет что-то о том времени. Я позвонила в старый роддом на окраине, где, по словам мамы, я родилась, но он закрыт. Медрегистратура дала мне другие адреса, и вот, она развела руками, один из адресов привел меня сюда. Внизу в регистратуре сказали, что Анна Сергеевна сегодня работает». Она снова посмотрела на Елену, и в ее глазах была смесь страха и надежды. «Кто вы? Почему мы так похожи?» Анна Сергеевна тяжело опустилась на стул. Ее руки дрожали так сильно, что она сцепила их в замок. «Потому что вы сестры. Сестры-близнецы. Виктория, это Елена Соколова, урожденная Морозова. Она ваша сестра». Виктория не могла оторвать взгляда от Елены. Она приехала в этот город по делам, случайно услышала имя Анны Сергеевны и решила навестить акушерку, которая, как ей говорила мама, принимала ее при рождении. Но это было невозможно. «Я не понимаю», — наконец выдавила она. «Какая сестра? У меня нет сестры». «Садитесь», — твердо сказала Анна Сергеевна. «Обе садитесь, я расскажу вам все». Елена и Виктория сели рядом на диван, инстинктивно не отрывая друг от друга взглядов. Было что-то гипнотическое в этом сходстве, что-то, что заставляло поверить в невозможное. Анна Сергеевна села напротив них, сложив руки на коленях. Она выглядела внезапно очень старой и очень усталой. 38 лет назад, зимней ночью, в это отделение привезли молодую женщину, Ольгу Морозову. Ей было всего 20 лет. Она была одна, без мужа, без семьи. Роды начались преждевременно, на 8-м месяце. Это были ее первые роды, и она очень боялась. Анна Сергеевна говорила, глядя куда-то мимо них, в прошлое. Роды были тяжелыми, очень тяжелыми. Когда появилась первая девочка, это была ты, Елена. Мы все облегченно выдохнули. Но потом начались осложнения, сильные кровотечения. Мы боролись за жизнь матери, а вторая девочка, она родилась синей, не дышала. Я делала все, что могла. Массаж сердца, искусственное дыхание. И она задышала. Маленькое чудо. Виктория слушала, побелев лицом. Ее руки сжимали сумочку так, что костяшки пальцев побелели. Но когда все закончилось, когда обе девочки были живы и здоровы, а мать начала приходить в себя, в палату вошла женщина. Ее звали Мария Соловьева. Она была женой влиятельного чиновника, и они много лет не могли иметь детей. «Нет», — прошептала Виктория, — «нет, это не может быть правдой». Она предложила деньги, очень большие деньги. Голос Анны Сергеевны был полон стыда. Сказала, что заберет одну из девочек, что Ольга молода, одна, без средств к существованию, что ей будет легче с одним ребенком, что девочка будет жить в достатке, получит лучшее образование, не будет ни в чем нуждаться. «И вы согласились?» — в голосе Елены звучало недоверие. «Просто продали ребенка?» «Нет», — резко ответила Анна Сергеевна. «Я не согласилась. Я сказала ей уйти, угрожала вызвать охрану. Но потом...» — она закрыла лицо руками. «Потом я поговорила с Ольгой». «С мамой?»
Елена вскочила. «Мама об этом знала?» Она была в отчаянии. Анна Сергеевна подняла на нее красные от слез глаза. Ей было 20 лет. Она сбежала из детского дома, жила в общежитии, работала уборщицей. Отец детей бросил ее, узнав о беременности. У нее не было ничего. Ни денег, ни жилья, ни поддержки. И тут 2 девочки сразу. Так она сама отдала мою сестру. Голос Елены был полон боли. Она плакала всю ночь. Анна Сергеевна смотрела в окно, где дождь превратился в ливень. Я сидела с ней, держала ее за руку. Она говорила, что это невозможно, что она не может отдать своего ребенка. Но потом смотрела на вас обеих, таких крошечных, беззащитных, и понимала, что не сможет вас обеих вырастить, что вы будете голодать, что у нее просто не хватит сил на 2. Виктория встала и отошла к окну, обхватив себя руками. Она вся дрожала. «Значит, Мария Соловьева, женщина, которую я всю жизнь называла мамой, она купила меня?» «Она любила тебя», — тихо сказала Анна Сергеевна. «Я знаю это точно, потому что видела вас вместе. Она приезжала сюда каждый год, показывала мне фотографии. Ты была ее дочерью во всех смыслах, кроме биологического. Но она лгала мне всю жизнь». Виктория повернулась, и по ее лицу текли слезы. «Я имела право знать». «Она боялась потерять тебя», — Анна Сергеевна встала. «И Ольга тоже боялась. Поэтому они договорились больше никогда не встречаться. Поэтому Ольга сказала всем, что 2 девочка умерла. Это было условие Марии, полная тайма. А вы...» Елена смотрела на акушерку с болью и гневом. «Почему вы молчали? Почему допустили это?» Анна Сергеевна опустила голову. «Потому что я была молодой, глупой и испуганной. Потому что мне предложили деньги, которые помогли бы моей собственной семье. У меня был больной муж, маленький сын. Потому что Мария пригрозила, что если я расскажу кому-то, она обвинит меня в торговле детьми, и я потеряю все – работу, семью, свободу». Она подняла глаза, полные слез. «Но главное, потому что я поверила, что так будет лучше для обеих девочек. Одна будет жить в достатке, другая получит всю любовь матери, не разделенную на 2. Я думала, что делаю правильный выбор». «И вы жили с этим 38 лет?» – спросила Виктория. «Ни одного дня я не жила спокойно», – призналась Анна Сергеевна. «Каждый ребенок, которого я принимала, напоминал мне о вас. Каждая мать, прижимающая к груди своего малыша, напоминала об Ольге, которая отдала своего ребенка. Я посвятила жизнь тому, чтобы никогда больше не разделять матерей и детей. Но это не искупило моего греха». Елена и Виктория молча смотрели друг на друга. 2 женщины, которые могли расти вместе, играть вместе, делить радости и горести. 2 половины одного целого, разорванные на части 38 лет назад. «Что теперь?» – прошептала Елена. Но прежде чем кто-то успел ответить, Виктория вдруг схватилась за живот и побледнела. «Что с вами?» Анна Сергеевна бросилась к ней. «Я беременна», – прошептала Виктория. 8 месяцев, и, кажется, начались схватки». Елена вскочила, инстинктивно положив руку на свой живот. «И я тоже на 8 месяце». Анна Сергеевна бросилась к Виктории, помогая ей сесть. Профессиональные навыки взяли вверх над эмоциями. «Как часто схватки?» Каждые 10 минут, наверное». Виктория сжимала руками подлокотники кресла. «Сегодня утром начались. Я думала, ложные, но они усиливаются». «А на УЗИ что говорили?» — быстро спросила Анна Сергеевна, уже набирая номер медсестры. Виктория закрыла глаза, переживая очередную схватку. Там сказали, что двойня. Мальчик и девочка». Анна Сергеевна замерла, телефон выпал у нее из рук. Елена ахнула, прижав руки к груди. «Двойня?» – прошептала акушерка. «У вас двойня?» «Да». Виктория открыла глаза, и в них читался страх. «Мы с мужем так долго ждали этих детей. 8 лет лечения, 3 неудачных ЭКО. И вот, наконец...» Ее голос сорвался. «Но Игорь в командировке, в Сибири. Он не успеет. Я совсем одна, и я так боюсь». Елена подошла и опустилась рядом с ней на колени, несмотря на свой огромный живот. «Вы не одна», — твердо сказала она,
беря Викторию за руку. «Я здесь, ваша сестра здесь». Виктория посмотрела на нее, и слезы потекли по ее щекам. «Сестра». Это звучит так странно, но так правильно. Анна Сергеевна смотрела на них, на две сестры, которые нашли друг друга после 38 лет разлуки, и на обеих, которые вот-вот должны были стать матерями, и на одну из них, которая повторяла судьбу своей биологической матери, рожала двойню. «Господи!» – прошептала она. «История повторяется, точь-в-точь повторяется». Следующие часы были хаосом. Две родильные палаты, расположенные рядом. Две сестры, которые только что узнали о существовании друг друга, теперь переживали самое важное событие в жизни женщины – рождение ребенка. Одна рожала одного малыша, другая – двойню. Анна Сергеевна металась между палатами. Она была профессионалом с огромным опытом, но ее руки дрожали так, как не дрожали никогда. Это было испытанием. Или возмездием. Елена рожала первой. Ее муж Андрей держал ее за руку, шептал слова поддержки, вытирал пот со лба, но она смотрела в дверь, туда, где была другая палата. Где ее сестра, ее близнец, о существовании которого она не знала 38 лет и которая сейчас переживала двойную нагрузку. «Тушься, Леночка, тушься», — говорила Анна Сергеевна, и в ее голосе звучали отголоски той далекой ночи, когда она принимала роды у Ольги Морозовой, той ночи, когда на свет появились две девочки-близняшки. «Еще чуть-чуть, милая, вижу головку, еще немного». «Как там Вика?» — выдохнула Елена между схватками. «Как она?» «Держится молодцом», — ответила медсестра, поправляя капельницу. «У нее пока только начинается». Но это была ложь во спасение. В соседней палате ситуация становилась критической. Виктория боролась со схватками. Ее муж Игорь был где-то за 3000 километров, в сибирской глуши, где почти не было связи. Он даже не знал, что жена рожает. Она была одна. Совсем как ее мать, ее настоящая мать Ольга Морозова, 38 лет назад. Молодая медсестра, назначенная помогать ей, нервничала. Это были ее первые роды двойни в качестве ассистента, и она видела, что что-то идет не так. «Анна Сергеевна!» — крикнула она, выбегая в коридор. «Здесь осложнение. Первый ребенок идет, но он в ягодичном предлежании». Акушерка замерла в дверях палаты Елены. Ягодичное предлежание при двойне. Это было опасно. Очень опасно. У Елены роды шли нормально, оставалось совсем немного. Но осложнение у Виктории... «Я не могу оставить Елену сейчас», — сказала она медсестре постарше, что стояла рядом. «Вызывайте доктора Громова, быстро!» «Доктор Громов в операционной. Экстренное кесарево, двойня с обвитием. Он не выйдет раньше, чем через час». Час. У них не было часа. Анна Сергеевна закрыла глаза. 38 лет назад она приняла невозможное решение и жила с этим всю жизнь. Сейчас ей нужно было принять другое решение. Но какое? «Андрей», — повернулась она к мужу Елены, — «вы сможете остаться с женой, поддерживать ее, делать все, что скажет медсестра?» Андрей кивнул, побледнев. «Конечно. А что случилось?» «У ее сестры осложнение. Мне нужно быть там». Елена услышала это сквозь волну боли. «Идите», — сказала она твердо, сжимая руку мужа. «Спасите ее детей, спасите мою сестру. Я справлюсь, у меня есть Андрей, а она одна». Анна Сергеевна бросилась в палату Виктории. То, что она там увидела, заставило ее сердце сжаться. Виктория лежала на родильном столе. Ее лицо было мокрым от пота и слез. Она кричала от боли. Молодая медсестра стояла растерянная, не зная, что делать. «Доложите обстановку», — коротко скомандовала Анна Сергеевна, подходя к столу. «Первый плод в ягодичном предлежании. Раскрытие полное, но он не идет. Сердцебиение плода падает. Кровотечение усиливается». Анна Сергеевна быстро обработала руки, надела перчатки. Она помнила этот кошмар. 38 лет назад с Ольгой все началось так же. Кровотечение, страх, борьба за две жизни сразу. «Вика, милая, слушай меня». Она взяла женщину за руку, заставляя посмотреть на себя. «Слушай меня внимательно. Сейчас будет больно, очень больно. Но я вытащу твоего ребенка. Понимаешь меня?» Виктория кивнула, вцепившись в руку акушерки.
«Спасите их», — прошептала она. «Спасите моих детей! Пожалуйста!» «Спасу, обещаю». Те, кто не работал в родильном отделении, не могли понять, что значит принимать ребенка в ягодичном предлежании при двойне. Это была ювелирная работа, где каждое движение могло стоить жизни. Анна Сергеевна работала руками, опираясь на 42 года опыта, на тысячи принятых родов, на мышечную память, которая не подводила никогда. Минуты тянулись как часы. Виктория кричала. Молодая медсестра подавала инструменты, второй рукой держа телефон, готовая вызвать реанимацию в любую секунду. И вдруг крик. Тонкий, слабый, но такой желанный крик новорожденного. «Мальчик!» — выдохнула Анна Сергеевна, передавая младенца медсестре. «Живой, дышит!» Но расслабляться было рано. Кровотечение не останавливалось, а внутри был еще один ребенок. «Второй плод», — быстро говорила медсестра, прослушивая живот Виктории стетоскопом. «Сердцебиение есть, головное предлежание». Головное — это было лучше, намного лучше. Но кровь. «Капельница с окситоцином, быстро», — приказала Анна Сергеевна, «и готовьте кровь на переливание». Виктория была едва в сознании. Потеря крови давала о себе знать. Ее губы были бледными, почти синими. «Вика, держись», — шептала Анна Сергеевна, работая руками. «У тебя уже сын, слышишь? Сын, здоровый мальчик. Теперь нужно родить дочку. Давай, милая, тушься со мной». Виктория, собрав последние силы, тужилась. Она думала о муже, который где-то далеко, не зная, что происходит. Она думала о детях, которых так долго ждала, и о сестре, которую нашла всего несколько часов назад и которая тоже сейчас рожала. Еще один крик разорвал воздух в палате. «Девочка!» — Анна Сергеевна подняла крохотное тельце. «Девочка, живая!» Две медсестры забрали детей, унося их к специальному столику, где уже работали неонатологи. Анна Сергеевна осталась с Викторией, борясь с кровотечением, которое грозило унести жизнь молодой матери. «Не вздумай умирать», — говорила она сквозь зубы, работая быстро и точно. «Слышишь меня? У тебя 2 детей, есть муж, есть сестра, которая только тебя нашла. Ты не имеешь права умирать». В палату вбежал доктор Громов еще в операционной одежде. «Что у нас?» «Двойня, обе живы. Роженица теряет кровь, матка не сокращается». Они работали вместе, опитанная акушерка и не менее опитанный врач. Капельница, уколы, массаж матки. Каждая секунда на счету. И, наконец, кровотечение стало останавливаться. Виктория открыла глаза. Она была жива. «Дети!» – прошептала она. «Живы!» – ответила Анна Сергеевна, и слезы текли по ее щекам. «Мальчик и девочка. Здоровы, недоношенные, но здоровы!» В палате Елены тоже все закончилось. Пока Анна Сергеевна боролась за жизнь Виктории и ее детей, опытная медсестра Тамара Ивановна приняла роды у Елены. Девочка. Здоровая, доношенная, громко кричащая девочка с темными волосиками и серыми глазами. Андрей плакал, прижимая жену к себе и не в силах оторвать взгляда от дочери. «Лена, у нас дочка», — повторял он. «Дочка». Но Елена смотрела в дверь. «Как там Вика? Что с ней?» «Сейчас узнаем, дорогая», — успокаивала ее Тамара Ивановна, пеленая малышку. «Все будет хорошо». Прошло еще 20 минут, самых долгих 20 минут в жизни Елены. Наконец дверь открылась, и вошла Анна Сергеевна. Она была вся в поту, ее халат был в пятнах крови, но на лице сияла улыбка. «Живы», — сказала она. «Все живы. Виктория родила двойню, мальчик и девочка. Недоношенные. Их положили в кювезы для наблюдения, но врачи говорят, что прогноз хороший». Елена закрыла лицо руками и расплакалась. Слава Богу, слава Богу. Когда доктор Громов наконец объявил, что состояние Виктории стабилизировалось и опасность миновала, Анна Сергеевна вышла из палаты и медленно пошла по коридору. Ее ноги подкашивались. 42 года работы, тысячи принятых родов, но эти были самыми тяжелыми. Она остановилась у окна, того самого окна, у которого стояла утром, когда все начиналось. Рассвет начинал окрашивать небо в розовые тона. Дождь закончился, город просыпался. 38 лет назад здесь родились 2 девочки, и их разлучили. Сегодня эти 2 женщины родили 3 детей, и на этот раз никто их не разлучит. «Анна Сергеевна», — послышался голос за спиной. Она обернулась.
Тамара Ивановна стояла с креслом-каталкой, в котором сидела Елена с дочкой на руках. Елена хочет к сестре. Они поехали по коридору в палату Виктории. Там было тихо. Виктория лежала на кровати, бледная, но живая. Рядом стояли 2 кювеза, прозрачные боксы, в которых под лампами лежали крошечные младенцы, мальчик и девочка. Такие маленькие, но такие живые. Анна Сергеевна вкатила кресло Елены к кровати Виктории. Когда Виктория услышала звук колес, она повернула голову, увидела сестру, увидела младенца в ее руках и улыбнулась, слабо, но искренне. «Привет, сестра», – прошептала она. «Привет», – ответила Елена, и голос ее дрожал от слез. «Я так боялась потерять тебя, едва найдя». «Я тоже». Виктория протянула руку, и Елена взяла ее. Их пальцы сплелись. «Спасибо за то, что отпустила Анну Сергеевну ко мне. Ты моя кровь, моя кровь». Елена наклонилась, насколько могла, и поцеловала Викторию в лоб. 38 лет нас держали врозь. Больше этого не повторится. Никогда. Анна Сергеевна стояла у окна, давая им побыть вместе. Она смотрела на 3 младенцев. Одна девочка у Елены на руках, мальчик и девочка в кювезах у Виктории. 3 новых жизни. 3 чистых листа, на которых еще не написана ни одна строка лжи. «Анна Сергеевна», — позвала Виктория. Акушерка обернулась. «Спасибо за то, что спасли меня и моих детей, за то, что не дали истории повториться. И спасибо за правду», — добавила Елена. «Какой бы больной она ни была, она освободила нас. Теперь мы можем жить без лжи». Анна Сергеевна подошла к ним. 2 сестры, которых она разделила 38 лет назад, теперь были вместе, каждая со своими детьми. «Я не могу изменить прошлое, не могу вернуть вам годы, которые вы могли провести вместе. Но, может быть, ваши дети не будут разделены. Может быть, они вырастут, зная друг друга, зная, что они семья». Елена и Виктория посмотрели друг на друга, потом на своих детей, потом протянули свободные руки и сцепили их. «Они будут знать», — сказала Елена твердо. «Всегда», — подтвердила Виктория. «Наши дети вырастут вместе, как брат и сестры, как семья». В этот момент в палату вошел Андрей. Он остановился на пороге, глядя на эту картину. 2 женщины, невероятно похожие друг на друга, держащиеся за руки с 3 новорожденными младенцами. «Вот теперь все правильно», – прошептал он. «Наконец-то все правильно». 6 месяцев спустя Анна Сергеевна вышла на пенсию. В день ее прощания с отделением пришло много людей. Коллеги, матери, чьих детей она принимала, повзрослевшие дети, которых она когда-то держала в руках в первые минуты их жизни. Пришли и Елена с Викторией. С колясками. В коляске Елены спала крепкая розовощекая девочка. В двойной коляске Виктории дремали мальчик и девочка. Такие похожие, что можно было принять за близнецов, хотя между ними была разница в весе и росте от недоношенности. Сестры стояли плечом к плечу, а рядом с ними их мужья. Андрей и Игорь уже успели подружиться, часто встречались с семьями, вместе гуляли с детьми в парке. «Мы назвали их в честь наших родителей», — сказала Виктория, наклоняясь над коляской. «Девочку — Ольга, в честь нашей матери, а мальчика — Александр, в честь отца Марии Соловьевой, который, как я узнала из ее старых писем, очень хотел внука и был добрым, хорошим человеком. «А мою дочь тоже зовут Ольга», — добавила Елена, поправляя одеяльце в коляске. «Мы с Викой решили так вместе. Пусть имя нашей мамы живет в обеих наших семьях». Анна Сергеевна смотрела на 3 младенцев. Все 3 были названы в честь Ольги Морозовой, женщины, которая 38 лет назад приняла самое трудное решение в своей жизни. Женщины, которая отдала одну дочь, чтобы обе могли выжить. «Мы хотим, чтобы вы были крестной матерью всех 3 детей», — сказала Виктория. «Если согласитесь, конечно». Анна Сергеевна посмотрела на них, на 2 сестер, стоящих плечом к плечу, на спящих младенцев, на их мужей. Она видела семью. Не такую, какой она могла бы быть, если бы не та давняя ошибка, но семью, которая нашла путь друг к другу, несмотря ни на что. «Я не заслуживаю этой чести», — прошептала она, и слезы наполнили ее глаза.
«Заслуживаете», — твердо сказала Елена. «Вы сохранили тайну, которая причиняла вам боль всю жизнь. Вы рассказали нам правду, когда пришло время, и вы спасли Вику и ее детей». «Без правды не бывает прощения», — добавила Виктория мягко. «А без прощения не бывает мира. Вы дали нам и то, и другое». Анна Сергеевна посмотрела в окно, на то же самое место, где стояла в тот дождливый осенний день, когда все началось. Сейчас был прекрасный весенний день. Солнце освещало город. Деревья цвели. Жизнь продолжалась. Она думала об Ольге Морозовой, которая сделала невозможный выбор и жила с ним до конца своих дней, которая перед смертью все-таки рассказала дочери правду. Она думала о Марии Соловьевой, которая любила приемную дочь так, как могла любить только настоящая мать, и которая тоже в конце жизни хотела, чтобы Виктория узнала правду. Она думала обо всех матерях, всех детях, всех сложных решениях, которые жизнь заставляет нас принимать. «Я согласна», — сказала она наконец, и ее голос окреп. «Буду рада и счастлива быть крестной матерью ваших детей, всех троих». Елена и Виктория обняли ее, каждая с одной стороны. Анна Сергеевна стояла, обнимая их, и впервые за 38 лет почувствовала, что тяжесть, которую она несла все эти годы, стала чуть-чуть легче. Нет, она не могла изменить прошлое, не могла вернуть Елене и Виктории 38 лет, которые они могли провести вместе. Но она могла помочь им строить будущее. Будущее, в котором их дети будут расти вместе, зная, что они семья, зная, что их связывает не только кровь, но и любовь. И этого, подумала Анна Сергеевна, этого достаточно для искупления. История о том, что даже самые тяжелые ошибки прошлого можно, если не исправить, то искупить. О том, что правда, какой бы болезненной она ни была, освобождает. И о том, что любовь и семья сильнее любых обстоятельств. Дорогие слушатели, если эта история вызвала у вас эмоции, если вы переживали вместе с Еленой и Викторией, если вы поняли боль Анны Сергеевны, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на канал. А в комментариях расскажите свои истории или истории ваших близких. Были ли в вашей семье тайны, которые открылись спустя годы? Приходилось ли вам принимать трудные решения, с которыми потом жили всю жизнь? Находили ли вы родственников, о существовании которых не знали? Ваши истории важны. Каждая судьба уникальна. И, возможно, ваша история станет основой для следующего рассказа. Спасибо, что были со мной. До новых встреч!